Всем хей, YouTube, с вами Якуб Д5, и мы играем в Метель, в забытую игру. Да, в забытую игру Метель. Да, проходим сегодня 2 главы. И все. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я. Однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Кто он? Маньячелла? Вот собака какая-то. Стоп. Сейчас, подожди. Да, короче, погнали. Я уже. Так, я летсплеи не смотрел. Вот там ящик с замком. Такие мелкие, чё ли? Ну вот какой-то здоровый. Нужно выбираться отсюда. Согласен. О. Ой. А может биту взять? Биту взять? Или это не бита? Или что? Ладно. Кирка. Кирка А. Часть А. Часть Б. Значит, ключ. Что-то еще. О, что такое? Малетик. Как я не вижу, что это малетик. Малетик. О, там ключ. Вот это. Непонятно. А можно молоток? Может молотком? Нет, нет. Кто это там шумит? Посмотрим на чего. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Окей. Окей, бро. Бро, не беспокойся, бро, все нормально, бро. Какие-то цифры еще? Чё? Так, Чё? погоди-ка. Что-то здесь В смысле? В смысле? Я все убрал на места. В смысле? Видимо, показалось. Спасибо. Хи-хи-хи. Смотрите, ящик с замком. Я гений. Так, ну тут дверь с электрическим замком. Это как? Нет электрического. Вот, 20 вольт. Испытаю. Как в ковбоек. Я не тупой. Пароль. Стоп, смотрите. Тут есть такой значок, так что... Так,
7, 7, 8 и 0. 7, 8, 0. Еще. Там вроде бы 4 числа. Да, 4 числа. Где еще? Что там что-то? Не, ну, игроку почему-то нужно. Но она тут неспроста, я думаю. О, 5. 7, 8, 5. 0. Да? Да. 7, 5, 8, 0. 7, 8, 5, 0. Смотрите. 7, 8. Потому что, ребята, я за кадром. Ну, как за кадром. Паузу поставил, прочитал, смотрите. Пароль это север, запад, юг, восток. Вы поняли? Это ж подсказочка была. О, монтировка. Может, ему не надо? А, это просто дёрж, значит. Может, разбить унитаз? Может, тут что-то. Может, вот это. Вот это. Какого черта? Что такое? Тут нет ничего. А, ты еще не закрыть, не включай это. Владимирский централ. Ту-ту-ту-ту. Вася, ты что тут? А, Так, погоди-ка. погоди-ка. Что-то здесь не так. Что-то здесь не так. Наверное, почудилось. Видимо, показалось. Да, показалось, всему показалось. А я тут еще ящик пущу? Еще ли? Вот тут. Ничего такого нет. О, плюс. Так, а тут что выпало? Смотрите, так. Значит, вот так вот. Падаю куда-то сюда. Нифига не понял. Омага. Кислота. Белка помета. Я могу цепочку разрезать. Нет? Нет, что нам надо сделать? Я гений. Молодец. А что это? Тут что-то. Нет. Смотрим все. А, ты сейчас БВ. Что это такое? Там какая-то мост.
Ничего не понятно. Ох, ребят, я не понимаю, как это проходить. Уже 2 раза перезапущал, может, я что-то сломал. Но нет. Погоди. Я думал, что-то в веревке. Что-то здесь не так. Да все так, что-то там. Может, преувеличил. Видимо, показалось. Видимо, показалось. Так, вот, ребята. Погнали. Дальше. Я стопудово. Где есть что-то тут? Есть. Ну, да. Блин, я сейчас лоханулся. Тут ничего. Я все собрал. Я не знаю, что делать дальше. Пипец, просто пипец. Пипец. Так, вот, ребят, погнали дальше. Может, тут? Там нету. Зажечь нужно тишках. Не тисках, ладно, тисках. Вот не понимаю, я уже 2 раза скидывал, тут ничего нету. Хотя что-то может быть и быть. Ну, может быть, я игру сломал. Что это? Это бой. Это бой. Это что такое? Может, пошуметь надо? Вот пошуметь. Или как? О, где? Смотрите, что я понял. Твою же мать! Кто это там шумит? Это мы выключаем. Это мы выключаем. И он должен что-то принести. Потому что я не знаю, что дальше делать. Тут, оказывается, лифт есть. Его можно включить. Офигеть. Нет? А? Так, погоди-ка. Ну. Веревка. Что-то здесь не так. Не надо, да. Все, я умру. Эта веревка не могла упасть сама. Все. Нифига ты ржешь как. Психопат. Чё? Как дальше? Я не знаю. Как дальше? Кирка у нас есть. Тут нету ничего. Нету. Да, нет. Там тоже нет. Может, там что-то тут нету. Наш есть аркан. Нужно вот тут все разнести. Привинченные винты. Как я мог не заметить? Вот. Как я мог не заметить? 14 минут я снимаю. Первую главу. Как ты, а там?
Мгм. Что это за шум? О, 15 секунд! Ой-ой-ой, страхово. Ой-ой-ой, ничего не произошло. Ничего, Валера. О! Это мне подарок? Это мне подарок? Там подарок. Это либо кусачки, либо что это? Так, погоди-ка. Чё, погоди-ка. Ты ну погоди, Что-то не здесь смотрел. не так. Я так Видимо, вообще не могу. показалось. Так, ладно, пошли. Оп, всё, погнали. Отвертка. Ну, отвертка как отвертка. Отвертка чумовой инструмент. Это болторез. Чё? Написано, что это кислота. Рычаг. Рычаг. Ну, скорее всего, туда. Просто куда еще? Тут нет. Смотри, что я нашел. Опа, опа, опа. Это что-то надо закрыть. А, я сильно гулю. Вот что мне надо было. Подготовилась. Нет. Твою же мать. Что это за шум? Давай. Давай, быстрее. 8 секунд, я осталось. А ну, живо открывай. Нет, я не хочу проигрывать. Давай быстрее. Не хочу я проигрывать. Я на автомате сработала. Это на автомате сработало. Ага! Где ты, черт возьми? Фигушки тебе, фигушки. Фигушки. Будь ты проклят! Сам проклят. А куда он? Ага. Де. Тут. Чё? А чё там девочка плачет? Тоже в манеке? Это, наверное, следующая глава, смотрите. Скорее всего. Да, следующая, скорее всего, глава. Тут плачь, не плачь. 12
13 минут. 13 минут я играл. А снимаю видео 20. Вопрос. Вы что, совсем тупые? Ладно. Всем пока. С вами был я, Кок 25, и это... Это что? Это мой чел. Ах, все, пока. Я не могу.